Всем привет! Сейчас нас не видно. Сейчас я включу свет. Наши дети ушли только что. Они там записку оставили. Женя, увидели там какую-то бумажку? Сейчас я быстренько прочитаю. Дорогие наши дети, мы вам оставили чай, печеньки, Шоколадки и тузики. Ого! Мы, а мы же пошли, пошли по магазинам. И вы остаетесь одни. Илья уехал в деревню. Ваши папы ушли на работу. А Кирилл ушел гулять или пошел ночевать к бабушке. Приятного вам аппетита. Вечером мы приедем. Такая у нас записка. Вот в такой листочки это было. Обычный листочек. Еще сзади что-то было. При... Приятного вам аппетита. Пока. Кушать. Если вы хотите обедать, позвоните нам. А, сколько они нам оставили? общем, сейчас сейчас мы идем. Кирилл вернулся он на несколько минут. Да. Ему это что-то надо было сделать. Короче, я вам сейчас покажу. Вот чай, такие печеньки, крекеры и шоколадка. Чай, шоколадка, шоколадка. Пин. Итак, мы сели пить чай. С какой печеньки начнешь? Из чего печеньки? Начнешь? Не знаю. Ну, давай по-разному начнем. Ты с какого печеньки? Ну, я, наверное, возьму шоколадную, Но я крекер возьму, потому что я хочу крекер. Невозможно потом. Подум... Вроде бы Кирилл ушел. Или он печать пошел. Mm -hmm. Не знаю. М -м -м. Нам сказали, что они все уедут. Поэтому мы сейчас пьем чай. Потом мы будем вам снимать, как мы будем просто. Это только утро, день. Мы будем снимать, потом и вечер. Наверное, Не знаю, как захотим. Мы сегодня выложим вчерашнее видео. Как мы же... Будем ага. И мама сказала, что повесит тоже на вот такие занавески. Ага. Где окно будет? Только немножко другого цвета. Все говорят, что из нашего класса, кто смотрит это видео, все говорят, что мы чай не пьем. Пожалуйста, чай. Самый настоящий чай без сахара. Как же вам доказать да? Видно, что ли? Ну, в общем, он честно без сахара. Потому что у нас тут и шоколадка. Они вообще-то не верят, что у нас вообще чай есть. Живание. Да ты же снимала это. Вот. Чай. Самый настоящий. Сейчас я покажу еще по-другому. Боже а Женя. -а Даже если бы не хотели с чаем... Но все равно бы налили водички, потому что так много печенья. Чем так много они нам оставили? Себе... Цел... Целую пачку нам, блин, купили. Mm. За 29 рублей, представьте. 28, 70. 26 вообще-то. А. Сами даже себе, наверное, не взяли. Я а вчера видела, они четыре пачки таких купили. Я а -а -а. это не видела, наверное, мы тогда с мамой только шли. Моя мама такая, короче, говорит, короче, Таня купит крекеры, И по линии она не скажет. Она Зим. купила две пачки. У нас две пачки дома было. Одну пачку мы вчера съели, а одна осталась. И две они себе забрали. Они одну тоже вчера съели. И mm -hmm. сейчас, наверное, себе еще забрали. Mm -hmm. Mm -hmm. У нас была водичка. Ну здесь чай. чай. звонит? Мама, наверное. Скорее всего. Вон, видишь? Mm -hmm. Алло. Мы сидим, чай пьем. А вы где? А что так далеко? Нормально. Женя тоже сидит со мной, пьет чай. Угу, хорошо, думаю, они нам всегда покупают вкусненько, оставляют да. нас вдвоем, когда они далеко уезжают ну, Мы, по магазинам. Ты, ты, ты не представляешь, где они. Угадай. В Москве. Да, они выехали вчера ночью. Ночью. Да. Они же нас спа там говорили. Ой, завтра мы уедем по магазинам и завтра вечером вернемся. О боже. Мы похоже сегодня не спать будем. Потому что когда выезжаешь, вот моя крестная когда приезжала недавно 30 мая в этом году. Она приезжала, она въехала ночью где-то 8-9, ну где-то так в общем, и приехала только в 10 утра. В 10 часов. Нет. В общем, вот такое видео у нас получилось. Это будет называться наше утро. Наше доброе утро. Наше доброе утро. Дальше будет наш день. Что мы днем делаем? На... Um. Просто балдеем или как-нибудь по-другому будет называться. А вечером мы, наверное, не будем снимать, потому что мы будем смотреть челлендж и купаться. Короче, вот такое у нас видео получилось. Ставьте пальчики вверх. Подписывайтесь на наш канал. Пишите приятные комментарии. И, и всем адьос!